Иду потихоньку, иду, комаров кормлю. И тут раз на дереве звук какой-то. Белочка со мной поздоровалась. Она спряталась. Сейчас с другого ракурса попробую. Привет. А хвост-то какой большой, пушистый, а? Нашел порхалище на дороге. Блин, хорошие, вообще хорошие ребята. Порхалище рабочие. Каждый день птица приходит. Вообще, блин, смотрите, какие большие перья. Походу, глухариные. Может, тетеревины. И пока камеру доставал, взлетел кто-то в кустах. Блин. Интересно бы сюда фотоловушку поставить. Да на дороге прям, блин, неудобно. Даже, смотрите, тропа есть в лес. Вон натоптана кем-то. Там вон натоптана. То есть... Кто-то здесь ходит, не только глухари. А по дороге следы видел медведя небольшого, лося небольшого. Живность есть молодая, небольшая. Ну, ладно, это хорошо. Ищу березу гнилую. О, подходящий вариант. Это еще нормально. Чтобы фотоловушку вставить прямо в березу, так как на дороге же у меня будет стоять. Глаза, чтобы не бросалось. Ну это, блин, маленькое, надо бы вот это бы деревце. Сейчас я его срублю здесь. И здесь как раз будет место для фотоловушки удобное. Так, фотоловушку я установил. Береза, конечно, не очень подходящая. Вся рассыпалась. Кора растрескалась. Привязал ее к елочке небольшой. Но ветер дунет, будет качать, конечно. Будут сработки холостые. Но недельку, думаю, постоит. За недельку, может, пару кадров будет. Вот там фотоловушка. И тут так, раз, два, три, четыре, пять метров. Пять метров. И тут порхалище. Вот, ребята, подошел к солонцу своему второму. Это у меня называется заячий солонец, потому что тут любители зайчики побегать, погрызть. Тоже в этом году я соль сюда ложил, но соли нету. И видно, вообще видно свежие погрызы. Этот солонец рабочий. Хотя совсем-совсем недалеко от того большого солонца лосиного.
Ну, раз этот рабочий, это хорошо. Соль сейчас добавлю. Свежих какашек, конечно, не видно, заячьих. Лосиных копыт тоже не видно. Но видно, что вон погрызы вообще свежие. Даже дерево еще не засохло. Вот. Есть, есть. Кто-то тут бывает. Дерево погрызает. А значит, надо делать ловушку. Фотоловушку ставить.